какой ветер. Всем доброе утро. Сегодня у нас, по-моему, 9 число. Сейчас посмотрю. Точно 9. Понедельник у нас сегодня. Короче, курочки кушают. Жизнь у них удалась. О, что-то камера. Ну давай, настраивайся. Ветер, видать, весь фокус сдул. Значит, что, вчера я не снимал ничего. Мне вообще не до этого было. Я вчера уезжал на праздник жатвы. Вот. Только уже в другой церкви. Ну, в другом доме молитвы, получается, в другой деревне. Вот. Благодарили Господа за то, что Он нам дал урожаи, дал нам плоды земные. Вот. Это Господь еще повелевал евреям. Вот. Бог же от самого создания мира, Он избрал еврейский народ, израильский народ. Вот. Он избрал себе, сделал его своим народом. Он его создал. Народа этого вообще не было никогда. Вот. Он его создал, дал ему заповеди свои. И вот одна из заповедей он сказал, чтобы, сейчас я точно не скажу, чтобы помнили, этот день жатвы, чтобы праздновали жатву. Вот. Чтобы помнили, что это Господь все дает нам. Так что Его за все надо благодарить, потому что Он нам дает вот это вот хлеб насущный, пищу вот эту всю. Вот. Ну и вот мы были на празднике вчера, так что я вчера домой часа где-то... потом я в гости пошел тут же. Там, 1,5-2 часика посидели, пообщались. Ну, это так, на вскидку, я точно не помню сколько. Я не считал. Вот. Так что это... Потом уже домой пришел, где-то с 3 до 4 часов в это время домой пришел вечера. И начал работать. Вот. Начал немножко колотить там, клепать. Полтора ряда, получается, положил только. Вот, и потом пришла темнота. И вот я, елки-палки, вот столько времени, так сказать, провел рабочего, да, исполнял заповедь Божию, повеление Божие, это надо, это правильно, вот. А хотелось бы еще и, чтобы, побыстрее сделать вот это хочется. И тут мне приходит мысль, слушай, Курочкин, у тебя же это... Вот вчера, кстати, примерно такой же ветер был. Я нормально даже работать не мог. Я ложу межвинцовый утеплитель, а у меня его просто сдувает. Кто его держать мне будет? Вот. А степлер покупать, который то работает, то не работает, я не хочу. Вот. Ну и что получается? Там придумывал, как это все делать. Ну и, короче, продолжу дальше. Вот. Тут мне приходит мысль. Слушай, Курочка, у тебя же есть хороший фонарик. Налобный такой. Аккумуляторный. Ты же его покупал за 600 с чем-то рублей. Вот. Он хорошо светит. Ночью, конечно... кстати, я вчера уже по темной вот эту вот ложил. Вот. Я начал его пилить. И еще вот светло, уже темнело. Но я уже понял все, я отпилю, этот положу, межвинцовый утеплитель. Вот. Но я уже не смогу точно вымерить, прибить и так далее. Я уже буду ошибаться. Могу накосячить. И тут вот мысль мне пришла, возьми вот этот фонарик и с ним. Я взял фонарик, я под фонарик это все выровнял, выложил, прибил, думаю, все, на сегодня хватит, уже на улице прям реально темно стало. Вот. Думаю, что... Тут мне дальше мысль приходит. Ты возьми. И вот тут вот у тебя эти самые дровишки накинутые были. Что пройти даже почти невозможно было. Возьми их и сложи с помощью фонарика. Вот. Раньше же я телефоном пользовался. Включил, он светит, что-то там видно. И работал я так. А тут фонарик налобный. Тут вообще с ним классно. Налоб его одел на свой лысый лоб. Вот и погнал гусей на водопой. И я беру и погнал. Сложил все дрова, потом думаю, слушай, хорошая идея.
взять и дальше это самое. А еще вчера начало моросить. Я-то в дом уже планировал заходить. Тут смотрю, моросить начало. Я хватаю телегу. А я уже все позакрывал, все эти заборы, засовы там, ну как положено. Вот. Потом думаю, не, надо это. И возможно сесть, и я начал. А я еще не спавший, не отдохнувший после ночи. Вот. Как сказать. Меня шатает, штормит. Вот. Когда ты ничего не делаешь, просто сидишь, слушаешь, это как бы совсем другое. А когда надо работать, тогда уже такой вареный ходишь, варишься. Вот, я, короче, под шумок несколько рейсов сделал. Вот. Переложил сразу туда, я не знаю, рейса 4, наверное. 3-4 рейса точно сделал. Вот, все это уложил, думаю, вот как хорошо, поблагодарил Господа. Это сколько времени у меня ушло, чтобы вот ходить сюда. Включил передачку там еще одну по пути, военную, там Суриков, по-моему, фамилия у него. Вот, такой мужик хороший, блин, ветер. Вот, и он там рассказывал про военные действия, там, про то, про сё. Ну, я люблю послушать такого человека, который рассказывает про Пачев. Далее. Вот, ну, чтобы вникать в те или иные проблемы. Так что, ой, ветер дует, прям не знаю, как защитить. Ну и, короче, ну, здрасте. Это куда это мы пришли, курочка ряба? Короче, как бы правильно начать, чтобы правильно объяснить, закончить. Зашел, я же иногда к ним уже по несколько дней, дня по 4 вообще к ним туда не захожу. Вот, пришел, еды вон кинул и поскакал дальше вон дела свои делать. Вот. Потому что времени мало. Надо, вот, хоть в затишек стану. Ну и это, а дел-то много, не в проворот. Ну и думаю, елки-палки, а у меня там яйца в холодильнике лежат. Они уже пропадают. Одни яйца вообще лучше не есть. Там, скорее всего, больше пропащих, чем не пропащих. Вот. И тут еще яйца у курей за несколько дней там. Ну вот получается, почти вот такое лукошко насобирал. Чуть-чуть поменьше, но почти лукошко. Насобирал. Думаю, так, это будут хорошие яйца. Это я буду кушать. А я вчера даже ничего не готовил. Вот, хорошо меня покормили там, покормили здесь, угостили. Вот, и это... вечер уже пришел, надо же что-то перед сном поесть. Вот, все-таки, иначе посреди ночи проснусь с криками: «Эй, товарищ, я кушать хочу!» Там из живота будет раздаваться. В лесу раздавался топор дровосека. Вот. Ну и, короче, я так придумал. Ну, мысли опять такие пришли. Ну, возьми ты яйца, свари их и отдай этим курям бедным. Пусть они это покушают, попируют. Вот, потому что, ну, выкидывать жалко. Вот, а курочки поедят вообще классно. И все, я вчера взял пока печечку. Я даже вчера ничего не топил. Дом не отапливал так. Вот, прохладно немного было. И вот яички сварил. Сейчас вот хочу дать. Просто если бы я мог, я бы вам показал бы, как это все будет. Ну, я не все яйца, все нельзя давать. Здрасте, здрасте, здрасте. Курочка, иди отсюда, иди. Тебя нельзя приучать к тому, чтобы ты яйца клевала. Коза такая. Вот. Так что сейчас я буду их кормить. Потом буду работать. Ветер такой сильный, прям вообще мешает. Вот. Тяжело будет работать мне. Здрасте, пришла. Ага. Вот. Ты мне яйца-то несешь, товарищ? Ладно, что, буду кормить, буду это самое, работать идти, потому что времени мало. Просто я вчера не стал ничего записывать. Вот, хотя что-то было там рассказать, показать. Ну ладно, все, пока. Кстати, мне надо за зерном ехать, ну, в плане того, что за вот этими отходами там лежат, ждут меня, а я не могу
Работа, работа, работа. Меня скоро кормить нечем будет. Вот сегодня я им еще дам, а на завтра мне уже дать почти... Ну, там есть, я просто не дотянусь. Вот та бочечка коротенькая, а эта высокая, я до нее это... Проблематично дотянуться. Вот, так что не знаю. Но зерно есть еще, я вот дробленки им кинул. С перемешку с этим... Ну, короче, с элементами там. Вот, чтобы они покушали. Забыл, как они называются. Ракушка, во. Ладно, все. До свидания.